Всем привет, ребят! Сегодня я буду делать лизуны. Я хочу сделать первый свой лизун, хотя я уже сделала некоторые, но у меня получилось. Для этого лизуна, он реально рабочий, понадобится клей ПВА, вот именно такой. Я пробовала вот этим вот, но у меня не очень хорошо получилось, так что лучше, ребят, пользуйтесь вот этим, он самый хороший. Потом пена для бритья. Да. И тетраборат натрия. Все, что вам понадобится. А хранить я буду вот в таком. Кстати. Да. И тарелочка. А, еще мешалка. В чем вы будете размешивать? Ну, для меня это кисточка. Что-то как-то вот так нормально. Сначала вы берете и наливаете сюда клей. Здесь я нормально объясняю. Просто. Но у меня как бы это работало. Наливаем. У меня его немножко осталось, но я его долью, наверное. Все равно потом я еще куплю. Я буду, наверное, лизуны такие продавать. Так. По желанию. Можете весь вылить, можете немножко. Ну, у меня остатки были. Вот. Я сюда налила. Вот так вот покажу. Дальше вы пену для бритья взболтайте ее. Сегодня мы, кстати, идем на фильм. Новая кофточка. И просто еще помешайте. Ну, в принципе, вот столько будет, я думаю, достаточно. Смотря сколько у вас клея и сколько вы хотите. Надеюсь, я все хорошо объясняю, потому что я не знаю. И тщательно это перемешивайте. Тетраборат натрия вам потом понадобится. Не знаю, я уже хотела флаффи слайм сделать. У меня получился. Но он немножко к вам будет потом прилипать. Но об этом я чуть позже расскажу. И пишите в комментариях, сделать мне канал с лизунами. Я думаю, это будет очень круто. Или все-таки лизуны в сторонку. Когда я закуплю сегодня тетраборатом натрия, я буду делать лизуны и продавать. Так, ну, в принципе, я помешала. Вот сейчас покажу. Вот так вот. Мешаем. Ну, в принципе, достаточно я помешала. Можете добавлять тетраборат натрия. Мне просто подружка отдала, я ей потом банку. Он копейки в России стоит, просто у нас не продается. Видите, у меня его вообще чуть практически не осталось. И капайте. Капайся давай. Все, у меня его уже не осталось почти. И перемешивать. Он у вас будет скручиваться. Вот, у меня он уже скручивается. Не знаю, как у вас. Пишите в комментариях свои рецепты. Я, может, по вашим рецептам выберу. А у меня уже скручивается, ребят. Вот. Не знаю, хорошо ли вам видно. Вот. Мультик у нас, кстати, 2 хвоста. 12:45 у нас начало. Сейчас 11:49. Так. Вот, ребят, что у меня получилось. Так, в принципе, должно быть. Ну, хотите, по желанию, можете еще добавить тетрабората натрия. Я пока вот сейчас вот смотрю. Мне бы надо бы добавить тетраборат натрия. Желательно. Так как он у меня все-таки липнет, мне лучше весь остаток добавить. Тут вообще, ребят, вообще почти что тетрабората не осталось. Все. Тетрабората у меня больше нет. Кто пробовал тетраборат, пишите в комментариях. Ничего, в принципе, говорят, что ничего не будет. По-моему, ничего не будет. Я сейчас только что попробовала, нормально. Но он не пахнет, но немножко все-таки уксусом издает. Я не знаю.
хотите еще больше видео про лизунов? Скоро пранки будет. Сейчас мне надо еще пранки смонтировать. Там немножко. Типа говорят, что у меня бракованный iPhone. На iPhone нельзя ставить паузу, а я в Viva видео там как бы, ну... О! Поначалу он будет липнуть к вам, к рукам. Так это и должно быть. Вы должны его... Ну, если у вас еще остался тетраборат, то, в принципе, должен быть, ну, как бы, ну... Еще можете добавить, не знаю. У меня его больше нету. И навряд ли я смогу. Для загустителя, в принципе, еще сода подойдет. А, я потом вам покажу, но это не будет как лизун, это будет как handmade. Папа там мой телек смотрит. А мама уехала в магазин. К ужину надо что-то готовить. Так, ну, в общем, я раскатала в руках немножко там. Он реально у вас получится. Вот, если у меня получился. Ну, как бы этот работает, но больше лучше тетрабората добавьте. Но у меня его больше нету, поэтому я не смогу, ребят, добавить тетраборат натрия. Так как его у меня больше нет. Вот и все. Но потом... Ну, вот что, ребята, у меня получилось. Потом я руки помою. Он потихоньку будет потом сниматься. Ну, куплю тетраборат. Он стоит копейки вообще. В России он есть, а вот в Нарве его нету. В Ивангороде он есть. Кстати, ребят, я вот скоро поеду в Питер. И, наверное, в октябре это будет. И второй раз я поеду в ноябре. Это не фан-встреча, но может быть и фан-встреча. Но это не точно. Так что будьте начеку. 7 минут видео, а я тут, блин, балаболю. Ну, вот такой, в принципе, у нас лизун получился. Вот. Те, у кого нет тетрабората натрия, даже не знаю, что добавлять. Попробуйте соду добавить, но я вам не советую этого делать. Ну, вот такой вот у меня получился. Ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, жмите на колокольчик и поставьте лайкосик. Этому лизуну, так как я впервые делаю на видео с тетраборатом, у меня получается. А вот без тетрабората у меня ничего не получается. И так что всем пока и хорошей учебы и удачи в слаймах. И всем пока. Тише.